собака на казахском языке будет ит. Но этот ит прям, если честно, забавляет. Обратите внимание, как она ювелирно бежит э, к себе за забор, и его оппонент смело ждет в сторонке. А мы все время думали, почему собаки такие агрессивные. Это не агрессия, как оказалось. Это своего рода, оказывается, их, видимо, игра. И на самом-то деле очень забавно за этим наблюдать. И я не знаю, у меня просто вызвало это большие эмоции. А у вас как? Пишите в комментариях.